Так, всем привет! Мы в Мистолово. Прекрасный коттедж в 10 километрах от города. Мы находимся на огромной веранде, метров 100 квадратных она, с теннисом, с с мангалом, со всеми делами. Давайте поподробнее посмотрим, что тут есть в коттедже. Так, мангал. Вот, здоровый. Ну, там за раз можно человек на 10, наверное, 15 шашлыков нажарить. Теннисный стол с ракетками. Шарик. Дальше здесь остекленная веранда уже с диванчиками, с мягкими, со столом. Здесь кальян покурить, просто покурить будет прикольно. И вид на город. Вот такая вот красота. Пойдем дальше. Так, заходим в дом непосредственно. В доме 3 отдельные спальные комнаты, гостиная, каминная и холл. Так, заходим, попадаем в прихожую здоровую. Вот здесь диванчик. Дальше здесь что-то душевая. Вот, все в порядке. Есть. Дальше проходим, попадаем на кухню. Очень-очень большая, на метров, наверное, 20 квадратных. Все, что необходимо, здесь по большому счету есть. Кружки, тарелки. Все, вон стаканов всяких. Вон даже какой-то неведомый прибор. Вот. Чайник, телевизор, холодильник, диванчик. Сюда стульчики выставляются. Как бы можно здесь посидеть. Человек тут 10 может сесть. Дальше. Такой каминный небольшой зал с бинбэгами. Вот он, каминчик. Все чистенько, аккуратно здесь можно сидеть, кайфануть. Дальше раз комната. Ну давайте пойдем. Раз комната двуспальной кроватью. Дальше здесь гостиная, наверное. Встретиться хотел. Так, стоп. Может, решил наши отношения возобновить? Руку протяни. А что там? Подарок, сюрприз? Ага, сюрприз. Угу. Стол на 12 человек. Вот. Вид хороший. Здесь всякий музыкальный центр, караоке, телевизор и все в таком духе. Вот. Дальше еще одна комната, тоже с двуспальной кроватью и креслицем. И здесь третья комната. Тоже тут диванчик застелен и шкаф. Так, дальше. Еще одна комната здесь есть. Назовем ее студенческая, тоже так, санузел. Вот все. Туалетная бумажка, все чисто, аккуратно, зеркальце, все дела. Еще одна комната. Студенческая, да? Здесь стоят 3 дивана. Раз, два, 3. Ну, сколько? 6 человек здесь может разместиться. Вот, так что так. Дальше. Так. Здесь еще есть внизу сауна. Здесь внизу еще один санузел. Ага. Так. Музыкальный центр. Еще из старых, вечных, громких. Комната отдыха с диванчиком, креслами и столиком. Так, шапки, душевая и непосредственно парная. Парная очень большая, но здесь человек 6-7 может, наверное, зараз стать. Нагревается хорошо до 100 градусов. Очень-очень такой, очень жаркая, мощная банька. Вот. Вот отсюда как это выглядит. Ну вот, в принципе, все, кратенький обзор мы сделали. Близко, чисто.
Вот здесь вот, да. Близко, чисто, есть сауна, от метро Девяткина до сюда на такси можно за 250 рублей добраться. 4 спальные комнаты, сейчас в такую вот самую погоду очень хорошо на веранде там жарить шашлыки, играть в теннис, как бы курить кальяны. Вот, ну и в принципе все. Приезжайте, здорово. Все, пока.